Посольство Благословенного Царства Божьего для всех народов. Посольство Благословенного Царства Божьего для всех народов – это одна из самых больших полноевангельских христианских церквей не только в Украине, но и в Европе. За 8 лет существования церкви более 800 тысяч человек приняли Иисуса Христа своим Господом и Спасителем. Около 20 тысяч человек являются прихожанами церкви. Социальная работа Посольства Божьего не остается незамеченной представителями власти. Молиться і будуть всі єдино, як Ти, Отче, в мені і я в Тобі. В нашей церкви вы можете ближе познакомиться и научиться общаться с Господом, который прощает грехи, освобождает от зависимости, исцеляет болезни, дарит гармонию в семье и процветание в бизнесе. Только Бог может решить все проблемы и ответить на все ваши вопросы. Служение Посольства Божьего проходит по адресу: город Киев, проспект Тычины, 18, легкоатлетический манеж, четверг 18:30, воскресенье 10:00 и 14:00. Ответы на волнующие вас вопросы вы можете получить, позвонив на круглосуточную телефонную линию доверия 254 22 46 и 254 20 29. Консультации бесплатны. Мы рады принять вас в семью Посольства Божьего. Бог любит вас. Есть дисциплина управление, организации, администрирование есть у нас, то у нас есть хороший шанс на то, чтобы без проблем служение. Это дисциплина организации. И если эта организация есть, мы будем долго жить. Мы будем и будем пасторами без слез, в конце концов. Мы будем осуществлять наше служение без таких потов и страдания. Так, одна из важных сфер, которую нам с вами нужно будет привести в порядок и организовывать в своей жизни, в своем служении, чтобы мы могли сказать: да, я успешный, и чтобы вообще мы могли достичь какой-то конкретный и качественный успех. Это то, что нужно нам с вами уметь организовывать своих людей, которые окружают нас. Либо это на предприятии, умение организовывать или организовать, да? Как лучше организовывать или организовать? Как лучше организовать людей, которые окружают тебя, твоих рабочих или твоих работников, твоих коллегов, опять же, на какой-то цели, на максимального производства, максимального результата, на максимум результативности. Это то же самое, как мы говорим, симфония, да? Оркестр. Как оркестр, симфония, когда все организовано, какой выдает потрясающий звук, звучание. Какой гармония, когда все организовано, все поставлено на месте, но это становится небесный какой-то звук, правда ли? Но представьте себе симфонию или оркестр, где все разбросано, где каждый делает и играет как хочет. Это никакого успеха нет, не будет. Такой оркестр никогда награду особо не выиграет. Но обычно проблема наших с вами, христиан, и я тоже это прошел, это то, что мы часто доверяем людей, что мы думаем, что контролировать или их работу, это уже плохо. Мы думаем, если мы христиане, но он же добросовестный, мы как бы предполагаем, что человек автоматически, потому что он христианин, он добросовестный, значит. Если он христианин, значит, он будет все делать как для Господа автоматически. Если он христианин, значит, он такой же, как я. Он будет ревностью относиться к Господу. Вот
Это тоже, у меня была тоже этапа такого эйфории. Но теперь такой этап уже нет. Такого этапа уже нет. То есть я обнаружил даже в нашей церкви здесь, что мало того, что ты даже организуешь, мало того, что ты даже проверяешь, я для себя, вот, по крайней мере, я не знаю, как в вашем городе или в ваших странах, но в Киеве, пока я не проверю, не важно, кому я даю даже порой, даже пасторам тоже, пока я не проверю 3 раза, я точно уверен, что ничего не сделано. Или сделано на 20%. Это, конечно, как бы не показывает отличную картину вроде бы нашей церкви, да? Но надо правду говорить. Так оно и есть фактически. Я, наоборот, считаю это исключением и редкостью, когда я кому-то что-то поручаю, и это человек с первого раза делает. Ну, практически невозможно. Не получается. То есть изредка только, может, раз в полгода, раз в 3 месяца. То есть надо обязательно проверять, контролировать, побуждать еще, взывать еще, требовать еще. Так получается сейчас. Это беда. Я не знаю, откуда можно сказать, что откуда это пошло у нас. Может быть, от коммунизма или от чего, или от развала, наоборот, коммунизма, да? Я не понимаю, непонятно, короче. Но откуда бы это не пошло, нам надо избавиться от этого порока, абсолютно. Нам нужно избавиться от него. Но мы не можем избавиться от него просто надеясь, или просто молясь, или просто желая. Нам нужно избавиться от него только через проверку, только через работу, только через того, что от нас это начнется. Не от них, которые не выполняют, а от меня. Чтобы я вспомнил и не забывал записывать то, что задание, которое я даю. Чтобы я не забывал проверять задание, которое я даю. И чтобы я не уставал поощрять. Не только наказывать или наезжать, или ругать, а поощрять постоянно, а давать людям надежду, ободрять и в конце концов, когда надо, отсчитывать тоже людям. То есть очень важное место в вашем видении, в исполнении этого вашего видения играет то, насколько будут организованы люди, которые окружают вас. То есть от этого зависит, можно сказать, даже если не 60%, то 40% точно. Если они с вами не будут идти в одном видении, если они не смогут ловить каждую вашу мысль, и тут же убедиться и проверить, чтобы вы могли быть спокойны за них, что они сделают точно, как вы сказали им, то у вас проблема. Вы никогда не состоитесь, и ваша церковь никогда не исполнит это видение, которое. Поэтому на пути к тому, чтобы организовать своего народа, прежде всего, нужно, чтобы вы поставили одну какую-то общую цель. Перед собой и перед ним. Ваша цель должна быть их целью. То есть, вы не можете думать, что самое главное для вас это служение бедным, как пастор старший, а вот ваш работник или ваш помощник говорит, самое главное для него это служение, допустим, домашней группы. Вы не можете считать, что самое главное для вас это евангелизация, а он думает, что самое главное это учение в церкви. То есть вы не можете, вы должны иметь общие какие-то цели, общие какие-то параметры, общие какие-то задачи. А потом, после того, как вы поставите, чтобы общие задачи были не просто достаточно определить эту задачу, а очень важно, чтобы это донести, чтобы через учение постоянно, чтобы это донести, чтобы это стало частью и бременем, и ведением, и любовью всей командой. Чтобы ваши люди так влюбились в ваши цели, чтобы они это сделали и видели как свои личные цели и задачи.
Это иногда проходит время для учения, чтобы это донести, чтобы учить, чтобы слово стало плотью. Даже у любого человека это трудно. Это нужно работать над этим. Alright? А также второе, что нужно будет делать, чтобы вы на пути к тому, чтобы достичь единства с вашими работниками или сотрудниками или командой, это вам нужно также учить их конкретно, какая их роль в этом видении. Что вы ожидаете от них. Вы должны суметь конкретно донести до них, что вы от них ожидаете. Чтобы каждый знал свое место. Допустим, секретарь говорит, что вы приняли его на работу, и он не знает, что вы ожидаете от него. Он думает, что секретарь это просто сидит на приемной, записывать гостей и отвечать на звонки. Потому что это общий такой взгляд, впечатление о секретаре. Допустим, когда я хотел это улучшить в нашей церкви, я сказал им, идите, найдите учебники, найдите, какие обязанности секретаря. Я сам не все знаю, я осознаю это. Но я даю то, что я знаю, а потом даю им задание еще. Идите, дайте мне, напишите мне все, что вы найдете. А потом проверяю, это мне устраивает то, что он писал или нет. А потом добавлять свое. То есть не просто сидеть и отвечать на телефон. Работа секретаря намного более сложная и намного более разнообразная. И вы должны знать, короче, вы должны полностью это разложить для него, что вы хотите от него. Но в это настоящее время, конечно, я этого не делаю. Я просто контролирую администрацию, чтобы администрация могла такие вещи делать. Но, в принципе, у нас административная часть церкви есть, где у нас главный администратор, где у нас это административная часть делает это. Но не только как секретарь, я имею в виду, за тот же самый администратор, за пасторей, за все должны иметь свои обязанности, за что они отвечают, и что они должны делать, чтобы вот это видение, которое Господь дал вам, пришел к концу. То есть это этим самым, что вы даете им устав, каждому человеку в вашей церкви, даже у водителей должен быть устав. Когда они приходят на работу, когда они уходят, сколько они работают, когда они отдыхают, когда... То есть все должно быть указано. И когда все это есть, этим самым вы помогаете им быть организованными. Даже если они не работают, и то, что я говорю, это не относится только к тем, которые у вас на оплате или которые работают. То есть организовать команду свою и быть в одном видении, или организовать людей вокруг тебя в одном видении, это не обозначает, что они должны быть у тебя на оплате. Наоборот, лучше, когда они не на оплате, но когда они убеждены просто. Лучше, когда человек делает что-то по убеждению, чем когда он делает по оплате. Вы понимаете, о чем я говорю, да? То есть, так что, даже если вы просто имеете людей, которые в вашей домашней группе или которые просто в вашей церкви, организовать своих людей, это включает не только работников в офисе, это включает тоже организовать людей в церкви. Представьте себе, если каждый человек в церкви, который ходит в церковь, может быть организован, чтобы он нес служение, допустим. Чтобы каждый человек нес служение добровольно. А потом, чтобы каждый человек имел свое, чем он занимается, добровольно в церкви. Служение какое-то. Чтобы каждый человек быть организован, быть в домашней группе. Каждый человек, который в церкви. Потом, чтобы каждый человек был организован, чтобы читал, работал над собой, рос, и читал книги, и слушал проповеди, и слушал на домашней группе, или быть организован не так, чтобы каждый человек стал лидером. Это у вас, как ни крути, такая церковь будет расти. Как ни крути, такая церковь будет успешная. То есть организация, это включает в себе все люди, которые окружают вас, все люди, которые у вас есть, нужно уметь организовывать их. Никакой смысл в том, чтобы просто набирать кучу людей, чтобы они просто числились в цифрах.
Это самое ужасное. Это то, против чего я борюсь в этой церкви постоянно. Я хочу, чтобы мне дали, хотя я не знаю все людей, но я хочу, чтобы мои люди так были организованы, чтобы мне давали не только имя каждого человека или фамилии, но я хочу знать, насколько мы, как церковь, помогаем каждому человеку состояться конкретно. Я хочу знать, чем каждый человек занимается. Поэтому я постоянно даю идеи, я постоянно даю направления, я постоянно даю задачи, я постоянно гону людей, чтобы мы могли прикоснуться к каждому последнему 20-тысячному человека в церкви. Чтобы он был дотронут и организован к успеху. И организовать людей также, это то же самое важно, чтобы вы организовали их рост. Чтобы вы помогите им быть организованным в росте. Что постоянно они достигают какой-то... вы знаете, что они не стоят на месте. Потому что если ваши люди не будут организованы, чтобы расти, через какое-то время они отпадут от церкви. Или из вашего бизнеса. Они перейдут в какую-то другую структуру. Они перейдут в какой-то другой бизнес. Потому что когда люди перестают расти, им больше не интересно находиться там. Допустим, человек не растет первый год, целый год, он находится на таком, скучно ему уже. Максимум человек может терпеть такую ситуацию 3 года. Конечно, есть не баптисты и не пятидесятники, которые считают, что в здании церкви надо сидеть всю жизнь, да? Но те, которые сейчас приходят в церковь, это новое поколение, люди не хотят сидеть на месте. А вам надо сделать, чтобы им было интересно, чтобы им захотелось, и двигаться вперед. То есть это моя обязанность, помочь ему быть организованным. Также было бы очень хорошо, если вы сможете организовывать ваших людей, помочь им быть организованными в своей личной жизни. Это то, что мы делаем на этой неделе. Помогайте вашим людям быть организованными в своей личной жизни, в семье. Допустим, постоянно и в нашей церкви я очень много учу об этом, о приоритетах. Важность места, правильное место для Бога, правильное место для семьи, правильное место для церкви, правильное место для работы. Несмотря на то, что я постоянно это учу в этой церкви, постоянно у нас вопрос возникает такой. Постоянно такой, проблема поднимается, что кто-то уделяет больше внимания, допустим, церкви, чем семье. Кто-то забрасывает домашние обязанности и вместо этого пропадает в церковь. Постоянно у нас такой сбой бывает. Несмотря на то, что я постоянно об этом говорю. В чем дело? Потому что эта работа по организации и наших людей, она должна быть продолжительной. Она не должна быть просто разовой, что я это уже когда-то говорил. А нужно постоянно это повторять, постоянно это говорить, постоянно к этому возвращаться. То есть, если мы сможем помочь нашим людям быть организованным дома, чтобы они могли знать, как жить дома, как это соотносить с служением в церкви, то у нас будет мир в церкви или в бизнесе. Если бизнесмены помогают своим рабочим или своим сотрудникам не только работать в церкви, или не только работать на фирме у него и получить зарплату, и говорить, в конце концов, ты получаешь зарплату. А если этот бизнесмен будет заинтересован и интересоваться личными досудами и жизни, и семьи своих работников, вы увидите, эти работники будут преданы этой фирме очень долго, то есть будет более посвященным. Поэтому даже как бизнесмены, знаете, что помощь в организации своих людей, которые окружают вас, это не заканчивается на месте работы. Это не заканчивается на зарплате. Это тоже будет большего эффекта и большего результата для вас же и для вашей же компании, чтобы вы помогли им быть организованы и в своей личной жизни, и даже в досуге, то есть отдых и так далее. Контролируйте это.
То есть организовать людей, оно все влияет на все. Некоторые вещи, которые нужно делать, когда мы говорим о организации людей, это не просто требовать у них, а это тоже поощрение. Иногда люди твои, потому что ты лидер, и у тебя есть твои проблемы, и хватает твоих проблем. Но люди не хотят знать, что у тебя есть твои проблемы, и что у тебя хватает твоих проблем. Они постоянно ждут от тебя какое-то ободрение, какое-то поощрение, какую-то улыбку, какой-то, знак внимания, чтобы гладить их голову, чтобы пожать им руки и так далее. Хотя в это время тебе вообще не до улыбки, тебе не хочется вообще никому улыбаться. Но что поделаешь, ты лидер. И если ты хочешь, чтобы они принесли максимум пользы, нужно это делать. Аминь. Но когда речь идет о церкви, и когда речь идет о бизнесе, самая главная цель организации – это достичь максимум производства. Допустим, было время, когда я собрал всех работников нашего офиса, я им дал просто такой наказ. Каждый из вас должен читать новую книгу каждую неделю. И когда мы в следующий раз встречались, я собирал их иногда, я спрашивал, какую книгу вы сейчас читаете? Какую книгу ты сейчас читаешь? И я сразу знаю, кто послушный, кто не послушный. А потом в другой раз я сам приношу, рекомендую им какую-то книгу. Я говорю, вот эта книга, я нашел хорошая, чтобы все работники офиса читали его. О менеджменте, допустим. Они говорят, зачем мне менеджмент? Я в церкви работал, читай. Потом поймешь, зачем. Или, допустим, о времени. Или, допустим, о чем-то. Не только о духовных вещах вы должны рекомендовать ваши людей, а вещи, которые могут повысить их профессиональный уровень также. То есть вы должны нацелиться на то, чтобы максимум их ресурс был высвобожден. Максимум их таланта, максимум их способностей была использована на дело Божие. Давайте посмотрим Матфея, 9 глава, 36-38 стихи. Матфей 36-38. Видя толпы народа, он сжалился над ними, что они были изнурены и рассеяны. Есть у кого-то там ручка? Личная. Это у тебя не личная. Получали откровение сам. Окей? Жалуются над ними, что они были изнурены и рассеяны, как овцы, не имеющие пастыря. Тогда говорит ученикам своим, жатва много, а делателей мало. Итак, молите Господина жатвы, чтобы весело делатели на жатву свою. Иисус что-то здесь учит нас. Не только о том, что нет работников. Иисус говорит, жатвы много, но кроме того, что жатвы много, те, которые за ним следуют, как ученики, не ученики, а последователи, толпы, у него тоже много толпы. Так что не проблема, что мало верующие. У всех в нашей церкви достаточно верующие. Но Иисус говорит о том, что чтобы дело было сделано, что нужно не просто работники, не только верующие, не просто последователи, а нужно делатели. Не работники нужны, не проповедники нужны, не евангелисты нужны, а люди дела. Делатели, люди, которые могут из ничего делать что-то. Люди, которые любят это делать. Делатели, люди, которые не надо указать, не надо толкать, чтобы что-то делать.
Люди инициативные, люди, которые, ну, они делаголики, они работоголики, они трудоголики, они хотят работать. Вот, это то, что мы должны, цель организации и организованности людьми, это из каждого человека выявить или сделать делателем. То есть превратить каждого работника в делателем. Если у него не получается избавиться от него лучше. И лучше найти другого, с кого что-то получится, с кого будет толку, чем тот, который будет тебе висеть на шее всю жизнь. Цель такая, найти в нем делателей. Если он не хочет быть делателем, отправь его на помойку. Если он не хочет быть делателем, он тебе не нужен. Даже сам Иисус говорит, только делатели нужны все. Остальные не квалифицированы рабочий труд. И не нужны. Не работники не нужны. Работников можно с какой хочешь. Набери людей, просто посади их у себя на работе. Буду получать у тебя зарплату и все. Работники не нужны никому. А кого плохо от того, что ты платишь ему зарплату. Всем хочется получить зарплату. Всем хочется говорить, что у них работа есть. Помните при коммунизме? Фабрика, отдел, цех. Там должны работать 7 человек, а там работает 37 человек. Работников хватает, но делатели на самом деле из этих 37 всего лишь 7. Часто так и бывает в нашем производстве сегодня. Часто так и бывает на нашей, в нашей церкви даже. Поэтому лично я стараюсь не спешить брать людей на работу. Я сначала хочу, чтобы они служили добровольно, чтобы они служили без зарплаты, чтобы они служили сами по своим инициативам, чтобы они пришли на работу без того, что я им что-то даю. И когда я обнаруживаю, что они любят это дело, они это делают всего сердца, они даже не требуют ничего, тогда я знаю, что это мои кандидаты. А те, которые сразу спрашивают, сколько мне, или что-то подобное, значит, они неблагонадежны для этой работы. Ищите, найти или выявить из ваших людей делателя. Кого? Я сказал искать. Делателя. Выявите из них. Научите их быть делателем. Научите их руки брани, как Бог научил руки Давида брани. Что он даже сломал железные стрелы рукой. Бог кого-то исцеляет глаза. Если это у вас, особенно правый глаз, по-моему, положите руку на себя. То есть это наша цель, самая важная цель. Конечно, это я говорю сейчас как коллектив рабочий, как служение. Я не говорю сейчас как христианин, как вам сказать, как церковь. Если церковь, наша главная цель в церкви, для членов церкви, это сделать их похожими на Христа. Но сейчас я говорю другое качество. Потому что некоторые люди хотят, чтобы ты был и в офисе пастором. Они видят тебя как пастора на проповеди, на кафедре, и хотят тебя видеть пастором в офисе тоже. Это невозможно. По качеству характера ты еще пастор в офисе. Но по требованию, по взгляду, ты совсем не пастор в офисе. Я, допустим, не пастор в офисе. Я как бывший начальник. Потому что даже у Иисуса было 4 лица. Кто скажет, какие? У него не было лица человеческое все время. Было время, когда у него было вала лица, вол. То есть рабочий. В это время он рабочий, он делатель, он не пастор. Было время, когда у него ореол рука. Это не помазание, все классно. А когда я в офисе, вы даже забудьте, что у пастора есть какой-то орел или помазание, потому что это другое лицо совсем. И строгость начинается, требование начинается. А в церкви человеческое лицо гладишь.
А где-то другой ты обнаружишь, что Иисус это вообще не то, что орел, не то, что это самое, а вообще лев. Да. И вы должны, братья и сестры, понять эти разницы. Да, вот, знаю, те, которые ближе к пастору, они очень это знают, потому что по-разному бывает. Иногда получают тоже. Да. И когда Иисус видел толпы, но из толпы верующие тоже в этом толпе. У него толпа с ним следовала, а потом толпы народа. И почему бы не использовать все толпы людей, которые у него есть? Но проблема у него не с людьми, не с кандидатами. Проблема у него не с верующими. У него хватает верующих, но это ничего не решает. Надо, чтобы эти верующие стали делателями. Вот где беда. Вот где беда. Организовывать своих людей, чтобы они стали делателями. Делателями. Это понятно, не? Некоторые из нас мы ждем, чтобы делатели автоматом приходили. Это проблема тоже. Мы ждем, чтобы готовые все уже пришли. Иногда так бывает, но это, скорее всего, исключение из правила. Нужно самому поднимать своих людей до такого уровня, чтобы они стали делателями. Это понятно нам или нет? Поэтому мы делаем эти учения, которые мы сейчас делаем. Поэтому мы устраиваем проповеди, поэтому мы устраиваем какие-то семинары, поэтому мы устраиваем какие-то конференции. Потому что нужно помочь людям состояться. Это дело пастора. Потому что Иисус говорит, они изнурены и рассеяны. Кому же тогда придется их собрать и сделать их конкретными работниками и не работниками, делателями, какие они должны быть? Написано, как не имеющие пастора. Значит, если они найдут настоящего пастора, пастор, который сам делатель, он возьмет из них соки. Ну, сейчас свидетельство, хорошо, и потом дадим. Я помню, когда пастор София, она же любила работать всегда. Она была замужем за пастором каким-то раньше. И там всегда хотела что-то делать в той церкви, бывшей ее. Но пастор говорит, нет, ты слишком, женщина не имеет права, короче. Слишком активная. Не надо перепрыгнуть мужа. И когда она пришла в нашу церковь, она говорит, только дайте мне что-то делать. У меня нет проблем работать. Я могу работать, только я хочу что-то делать. Я говорю, нет, это вы сейчас говорите так. Да, я говорю, хорошо, я вам дам. Но я говорю, через 3 месяца вы будете по-другому говорить. Она говорит, нет, вообще-то у меня нет проблем с работой. Я могу работать. Когда я работаю, я лечу, я у себя. Я говорю, хорошо. Но я вам говорю, через, максимум тогда полгода. Вы будете наоборот жаловаться о том, что слишком много, что чего делать, что рука не доходит, что вообще помогите мне отдохнуть, вы начнете кричать. Пускай потом засвидетельствует. Да, слава Богу. Вы знаете, мы всегда думаем, что мы что-то знаем. Оказывается, мы ничего не знаем, ничего не умеем, так как должно. И действительно, я когда пришла, мне казалось, потому что я всегда любила работу. Я даже когда в миру была, я была трудоголиком. Я любила работать. Но любить работать, это еще не значит уметь работать. Так, как должно. И вот когда пастырь, он действительно принял меня, и сразу он доверил мне администрирование, и я работала сначала в администрировании, и потом уже стала его помощником, я поняла, что я не умею еще так работать, какие есть Божьи стандарты этой работы. И, конечно, и планировать свое время, и отдыхать. И, вы знаете, это была большая моя проблема. И сейчас еще есть нюансы, которые мне нужно исправить. Но я хочу сказать, что действительно
благодаря тому, что Бог действительно пришел в христианство в новых стандартах, в новых уровнях, и кому-то это открыл, мы можем сегодня научиться. Я просто безмерно благодарна, потому что просто что-то делать, это еще не значит делать качественно, эффективно, быстро и в свое время. Вы понимаете разницу? Да. И еще нужно отдыхать. И еще особенно я не умела отдыхать. Вот то, что пастор говорил в прошлый раз, что он не умеет отдыхать, это моя проблема, я не умею отдыхать. И когда еще, знаете, люди, вот еще одна проблема, то, с чем мы сталкиваемся постоянно, люди нас хотят выжать. Люди хотят, и наша любовь к людям, это не значит мудрость в том, чтобы ответить на их нужду. Люди нас просто выжимают, выкручивают и лишают нас эффективности и продуктивности для того стратегического задания, которое Бог имеет для нас. Вы понимаете? То есть вот это очень важно. И я училась этому пастыря, потому что просто люди приходят, и надо их ласкать, надо их слушать, и они забирали у меня все время. И в конце дня я выжата полностью. И это была моя такая проблема, потому что я думала, что я должна быть добрым пастырем, но нужно быть еще мудрым пастырем. Вы понимаете, не просто добрым, а мудрым. И этой мудрости я начала учиться у пастыря Сандея. Он много раз меня останавливал, много раз он меня ругал, но по-хорошему, он меня любит. Понимаете, я знаю, что он заинтересован во мне, чтобы я была эффективна, чтобы я не сгорела раньше времени, чтобы я не растратила свои годы. Вы понимаете, о чем я говорю? Чтобы мы не стали сухими пастырями. Когда вы все время отдаете, а сами не имеете подпитки у Бога, и когда вы с мудростью не будете планировать, вы будете выжаты, вы будете пустынею. И я бывала в такие моменты, когда я чувствовала, что я уже сгорела, я ничего не могу. И это то, что начинало меня тормозить. И я хочу сказать, что сегодня у нас есть на Украине пример мудрости, администрирования, организации, управления, менеджмента, планирования своей личной жизни и служения Богу, которым можем научиться. Я еще до сих пор ученица, я учусь. Вы понимаете? Учусь, уже сколько я с пастырем работаю, и я просто вам говорю искренне перед Богом, что я еще учусь, я еще ничего не достигла так, как должно. Но есть и надежда, и есть еще время, и есть возможность, вы понимаете, то, что мы должны. Потому что, когда я еще пришла, помню, когда я пришла еще в церковь, мне хотелось сразу делать все и много. Знаете, как, помните, такой русский фильм был? Ликероводочный завод «Я», на мясокомбинат «Я». Помните? Да, вы помните этот фильм. Вот такое было у меня состояние. Мне хотелось компенсировать то, что я не сделала для Бога. Слушайте, забудьте это. Забудьте. Нам не нужно ничего компенсировать для Бога. Я просто понимаю, что Бог хочет нас сделать эффективными и на том месте, где Он усмотрел. И второе, то, что пастор говорит, поднимать лидеров. У меня тоже это была проблема. Я делала все сама. Вот я хочу посвидетельствовать. Я за все бралась сама. Я вот это сделаю, я и вот это. Никто лучше меня не сделает. Слушайте, это первая, самая глупая ошибка наша. Потому что у Бога есть еще 7000, кроме нас. И они умеют делать. Но нужно только то, что ты хочешь делать, научить других. И пастор меня тоже испытывал в этом. И он видел, что я все хочу сама. И мне очень трудно было делегировать эту власть, вы понимаете, отдать что-то. Вот я так люблю женское служение, только ж я могу. Это неправильно. И я начала делать. Сейчас я просто ставлю людей. Я просто ставлю вот это, и я вижу плоды. Гораздо больше, чем то, что я делала сама. Нам нужно отпустить. Нам нужно доверить. Потому что почему мы не поднимаем людей? Потому что мы не доверяем, что они сделают лучше, чем мы. Вы понимаете? И мы боимся отпустить что-то. И еще мы боимся, что у них они не так сделают, как мы. Неправда. Они сделают еще лучше, чем мы. И у вас будет гораздо больше радости, когда вы будете видеть, что ваш ученик, он сделает лучше. Светочка, стой на минутку, я что-то покажу. Вот Света ко мне пришла всего лишь 2 года назад. И вы знаете, она служила, она просто служила мне. Просто служила. И я видела, что у нее есть эти способности, все. И когда я увидела, и просто то, что пастор сеял меня, что отпусти, отдай, я начала доверять. Я говорю, вот ты в женском. И я вижу, как она начала проповедовать. Ты будешь в вечернем институте. Она прекрасно поставила работу в вечернем. Сейчас в дневном я могу спокойно уйти, я знаю, там будет полный порядок. В женском служении, вот Таня, которая сейчас занимается детьми, Косяченко, вот, девочка, она имеет 2 высших образования, тоже пришла побитая в церковь. Я начала ей доверять. Говорю, Таня, я вижу тебя лидером женского служения вообще на Украине. Я вижу, у тебя есть потенциал. Придет время, я передам это. И я уже сейчас в нее вкладываю.
И у меня была еще одна девочка, Ира тоже. Она такая тихая, спокойная. Она сейчас подняла заочный институт, ее не слышно, ее работа делается, потому что я доверена. Вы знаете, я просто радуюсь сейчас, что есть люди, которых я посеяла свою жизнь. Это самый большой плод для меня. Понимаете? И пастор Наташа у нас есть, вот она будет, если она завтра будет, вот пусть она обязательно поделится. Это человек, который поднимает из ничтожного, с наркоманов, с алкоголиков, пастырей и открывает церкви. Вы знаете, не сравнится. Ой, я не хочу обидеть мужчин-пасторов, извините меня, пожалуйста, но я хочу сказать, что женщина, пастырь поднялась, и что она так насаждает церкви, и с таким усердием, и она сеет, и она отпускает, и она делегирует, вот это самое лучшее администрирование. Это то, что я хотела сказать. Спасибо вам, пастор, большое. Пастор когда-то сказал, что он нашел меня на мусорнике жизни, это правда. Но сейчас он поставил меня как пальму на Ливане. Спасибо вам, пастор. Я просто благодарна безмерно. Я его очень люблю и ценю, потому что это человек, которому можно подражать, от которого можно учиться, от которого можно принимать замечания, и они тебе во благо, и никогда не обижаться. Это я просто благодарна, и я счастливая. Спасибо. Самые лучшие продукты Бога всегда на помойке жизни. И там же Бог меня нашел. Да, видите, примеры, живые примеры, как бывает часто. Но слава Господу, что Бог дает шанс нам просто улучшиться, примениться. По поводу отдыха, давайте откроем Марка, 6 глава. Даже Иисус этому учил. В 9 главу мы видим, как Иисус учил своих людей, ну, как вам сказать, работать, быть делателями. А в другом месте, здесь мы видим, как Иисус учит своих людей отдохнуть. Это у нас какой стих там? 30 или какой? 31? Да. 30 и 31 стихи. И собрались апостоли к Иисусу и рассказали ему все, и что сделали, и чему научили. До того, как я дойду до отдыха, напишите следующее. Работа по поводу организации людей. Иисус требовал у своих людей отчета. Иисус принимал отчеты у людей. И там, где нет отчетов, там нет ответственности. Конечно, нужно разработать систему отчета, чтобы она не была обремененной для вас и для других. Но вы видите, в 30 стихе написано, что эти люди, что они сделали, они пришли с отчетом к Иисусу, и собрались апостоли к Иисусу, и рассказали ему все, что сделали и чему научили. То есть практически они сделали отчет о том, что они сделали, и они еще сдали экзамены, чему учились. Экзамены отчетов, это нормально в церкви. Поэтому в нашей церкви здесь мы делаем экзамены после учения. Допустим, после этой недели будут экзамены. Не для вас, пасторы, а для лидеров. No. И это нормально. Некоторые люди сначала, когда это видят, они говорят, как это так? Я пришла в церковь, а не в школу. Я пришла в церковь в университет. Нельзя меня заставлять сдавать экзамены. Но надо им донести до них, что слушай. Даже ученики Иисуса сдавали отчет о экзамене о том, чему учили. Что я вас учил. Они потом, то, что Иисус их учил, они потом рассказывали ему, как они это поняли, как дошло до них. А экзамены нужно. Почему? Потому что когда ты слышишь один раз, или когда даже учитель говорит один раз, он думает, что все понимают все правильно, как он говорит. Но на самом деле каждый подчеркивает то, что ему ближе. Допустим, смотрите, все Евангелия, 4 Евангелия Иисуса, об Иисусе написано, да? Все пишут только об одном Иисусе. И все пишут все по-разному. Те же самые события все пишут по-разному.
Это сигнал, чтобы мы поняли. Поэтому надо было Евангелие читать. Если бы все поняли все и записали бы все так, как было на самом деле, не надо было читать Евангелие, надо было только одна. Но Бог видит, что много учеников, 12 учеников, и каждый будет рассказывать, как он понимает. То же самое в церкви. Поэтому я должен послушать то, что они поняли. Может быть, я говорю одно, они вообще думают о третьем. И часто так бывает. И даже когда я даю инструкции или задания, я говорю одно, а они совсем по-другому думают. И мне приходится говорить, слушай, я же не вам так сказал, а она говорит, вот так говорит. Вот иногда нужно даже магнитофон, диктофон держать у себя в офисе. Чтобы когда ты даешь людям инструкции, чтобы записывать. Или наоборот, ноутбуки, чтобы постоянно что-то записывать. Это жизнь такая. И если вы хотите действительно достичь эффективности по работе с людьми, это надо делать. Иисус, короче, принимал отчеты. Это еще другой грани работы с людьми. Я еще о другом говорю сегодня. 31 стих. Он сказал им, пойдите вы одни в пустынное место и отдохните немного. Иисус также помогал своим людям быть организованным, а то Он помогал организовать их отдых. Напишите это себе. Он толкал их на отдых. Он поощрял их отдохнуть. Это то, что пастор София говорила. Он не просто рад, что они работали, но он знает, что если они не отдохнут, эта работа потом станет тяжелым грузом, что потом полежат в больнице, что ни до работы не будет, ни до ничего не будет. Поэтому он говорит им сначала отдохнуть, чтобы не пришлось вообще потерять их. Поэтому он сказал, идите в пустынное место, отдохните немного. Заметьте себе, куда он им говорит идти. Пустынное место, место, где можно было уединиться. Потому что некоторые из нас хотим отдохнуть, мы идем в толпу. Но там ты не отдохнешь. И ты там ты не помолишься. И ты там ты меньше продуктивности будешь все равно иметь. Поэтому он говорит, идите в пустынное место, отдохните немного. Ибо много было приходящих и отходящих. Часто люди отходят и от Бога, и от церкви, и от фирмы, потому что они сгорают. Они только много слишком трудятся, что им некогда отдохнуть. Кто-нибудь понимает, о чем я говорю? То есть слишком много приходящих и уходящих. Люди уходят, потому что они уже устали настолько, они уже сгорели, они уже... то есть, потому что у них не было порядок поставлено, организации. Что им некогда было есть или отдохнуть. Иисус поэтому говорит, идите. И отправились в пустынное место в лодке одни. Иногда даже вам нужно будет это делать со своими коллективами, со своими лидерами. Иногда мы здесь вспоминаем, доходим руки до этого, стараемся организовать пикник для лидеров и так далее. Только мы еще не делали пикник для работников офиса. Надо это напишите. Это дом организуете, да? Видите, слава Богу. Оказывается, есть, я просто не в курсе. Потому что это администрация это делает, но слава Богу. Да, нужно, чтобы это продолжали делать. Вот, говорят, что есть, просто я этого не знал. Потому что на сегодняшний день я уже не все могу контролировать то, что происходит. Но хорошо, что принципы есть, все знают эти принципы, и эти принципы работают. И очень поэтому важно, чтобы вы не только вы все знали сами для себя, а важно, чтобы вы научили ваших людей двигаться в эти истины, чтобы они могли ходить в них и чтобы эти принципы могли действовать, даже когда вас нет там. Окей? Откройте Исход, 18 главу. Что касается организации людьми тоже. Что там, кое-что там посмотрим. Исход 18, 15,
15 стиха. Запомните, делатели, то есть народа, как там говорят, делатели мало, жертвы много. Помните, делатели с неба не падают. Нужно их сделать, взращивать надо их. Поэтому мы учим людей. Исход 18 глава, с 15 стиха. Вы помните эту историю, но посмотрим. И сказал Моисей тестю своему: народ приходит ко мне, просит суда у Бога. Когда случается у них какое дело, они приходят ко мне, и я сужу между тем и другим, и объявляю уставы Божии и законы его. Но тест Моисеев сказал ему: нехорошо это ты делаешь. Видите? Нехорошо ты это делаешь. Ты измучишь и себя, и народ сей, который с тобой, ибо слишком тяжело для тебя это дело. Ты один не можешь исправлять его. Итак, послушай слов моих, я дам тебе совет, и будет Бог с тобой. Будь ты для народа посредником перед Богом, и представляй Богу дела его. Научай их уставам и законам Божьим, указывай им путь его, по которому они должны идти, и дела, которые они должны делать. Видите, он учит Моисея здесь, как ему поставить администрацию над людьми. Администрировать, организовывать людей. Ты же усмотри из всего народа способны, боящихся Бога, людей праведных, ненавидящих коресть, и поставь их над 1000 начальниками, 100 начальниками, 50 начальниками, 10 начальниками. Что он делает? Администрирование, организирование людьми. Так что организирование и администрирование может произойти не только в церкви, в офисе или нашим коллективом, а даже все церковью нужно уметь организовывать. Поэтому домашние группы 12, все это как тип администрации, организации, структуры. Это то, что помогает, это методы, которые помогают нам организовывать людьми для эффективного труда и служения. Пусть они судят народ во всякое время и о всяком важном деле доносят тебе. А все малые дела судят сами. Это значит организация, порядок, администрирование. И будет тебе легче, и они понесут с тобой бремя. Если ты сделаешь это, и Бог повелит тебе, то ты можешь устоять, и весь народ будет отходить свое место с миром. И послушай Моисей слов теста своего, и сделай все, что он говорил. Здесь мы видим очень хорошие принципы управления, администрации людьми. У него много людей. Дело даже не только в том, что сам Моисей устал, или может уставать, или уничтожить себя. А самая главная стратегия, которую мы можем здесь видеть, это то, что когда ты начальник или старший над большими группами людьми, нужно научиться их разбивать маленькими сегментами и давать им конкретными заданиями делать. Поставить кого-то, заниматься конкретным каким-то делом. Допустим, если у тебя 10 человек в группе, определить для каждого, чем они будут заниматься. Если там мужчина есть, скажите, будешь вести мужчины, евангелизация мужчин или мужское служение. Ты женщин, ты будешь вести работу с женщинами. Еще одна женщина, ты будешь работать с беременными. Еще одна женщина, ты будешь работать с абортами и людьми, которые делают аборт. Еще один мужчина, ты будешь работать с молодежью. Еще одна девушка, ты будешь работать с девушками. Еще один мальчик, ты будешь работать с пацанами. Что хотите? Если будет много людей у вас, будьте уверены, что
за каждым человеком есть не только осмотр, ответственность, но должен быть работа, что они делают, за кого они ответственны, кому они дают отчеты, кто ведет их в этом направлении. Это то, что мы здесь видели. То же самое работаем в бизнесе, друзья. В бизнесе, допустим, вы должны иметь люди или департамента, где у вас, где кто-то вырабатывает новину для вас. То есть, не новину, какой? Инновация. У вас должны быть люди, которые только поиски новой идеи, развития предприятия, новой идеи развития бизнеса. У вас должны быть отделы, цели, которые разрабатывают и только ищут поиски, как лучше торговать, как лучше продавать, как лучше распоряжаться то, что у вас есть. То есть, если этого нет в вашем бизнесе или в вашем заводе, у вас нет перспективы, вы не серьезны, вы не хотите достичь большого успеха. И то же самое в служении. Это понятно нам, нет? Хорошо. Следующее направление организации, которое я считаю, что очень важно для нас, если мы хотим быть... Помните, вчера мы говорили об организации личной жизни. Сейчас мы говорим второе, то, что нужно организовывать в своей жизни, чтобы достичь максимума успеха, это людьми вокруг тебя. Третье, что нужно организовывать, чтобы достичь успеха в жизни, это финансами. Это финансами. В этом мире Екклесиаст, какая там глава, 10 или какой, или 9, или какой там, что за все отвечает серебро, или за все отвечает серебро. Какое там место? За все отвечает что? Серебро. Серебро отвечает все. И мы не можем никак избежать или уйти от этого. То есть, даже если вы проповедник или пастор, все равно вам надо... 10 глава, да? Какой стих? 19 стих, да. Вам нужно обязательно иметь дело с деньгами. Некоторые люди только ищут деньги. Это не пишут. Уже заработал. Некоторые люди только ищут деньги. Но вы знаете, это большая беда, когда ты ищешь деньги и не умеешь их, или не научился ими управлять, руководить, прежде чем они придут к тебе. Сначала надо научиться деньгами управлять, деньгами организовать, деньги направлять, распоряжать, прежде чем они придут. Потому что если ты не научишься, оно потом тебя будет контролировать. Деньги потом тебя будет контролировать, если ты не научишься их контролировать. Допустим, если у тебя определенная сумма деньги приходит в месяц, допустим, 1000 гривен или $1000, какая у тебя политика финансовая? У тебя должна быть, напишите это, на каждый деньги должна быть политика. На каждый деньги должна быть политика или бюджет. Бюджет – это распределение деньгами по статьям и так далее. Но до бюджета должна быть политика, которая управляет этим бюджетом. Допустим, когда страна говорит, что мы принимаем бюджет. Прежде чем принять этот бюджет, должен быть Верховный Совет или Кабинет министров, который определяет политику страны. Допустим, какая-то социалистическая партия выиграла, да? Или социал-демократическая партия победила на выборах. И они определяют политики, что мы хотим делать больше ударение на социальные ориентации, социальные нужды людей. Мы хотим больше поддержать пенсионеров или кого-то еще поддержать, школьников, образование старых людей, женщин. То есть мы хотим социальные программы. Это есть политика. Или, допустим, кто-то придет с политикой, говорит, что нет, мы хотим больше в этом году делать ударение на индустрии,
легкой промышленности, поощрение частного предпринимательства и так далее. То есть должна быть политика. Также в церкви, допустим, или в бизнесе, какие у вас политика? Или у вас только деньги приходят, или вы только ищете деньги. Без политики бюджет, это вы будете только выживать. Вы будете только выживать постоянно. Вы будете заниматься survival, ну, как бы выживанием. То есть эти нужды, они запутают вас, и они вас, то есть, съедят проблемы. Допустим, что я имею в виду? Допустим, на начальном этапе нашей церкви, главная моя политика была привести людей в Богу. Это номер один политика. Мне все равно было, какая у нас аппаратура, мне все равно было, как круто у нас проставление, мне все равно было, но что еще, за что еще люди переживают, какая у меня машина, у меня вообще не была машина, или какая у нас офис, у меня не было вообще машины, пока у нас не было 2500 человек в церкви. То есть мне все равно было эти вещи. Самое главное для меня было спасать как можно больше людей. Это мое сердце, крик души всегда было. Спасать максимальное количество людей. Поэтому мы могли купить деньги, мы могли купить машину для пастора, но я ходил пешком. 1000, когда нас было, я ходил пешком. 1500 я ходил пешком. 2000 я ходил пешком. Почему? Потому что главная политика на нашей бюджете – это не пастору купить машину или квартиру. Главная политика в нашем бюджете была где-то до 50% денег использовать на разные проекты, чтобы привлекать людей к Богу. Не просто евангелизация, допустим, книги, написать бумаги, или евангелизация, или телевидение, но разные вещи, которые могли бы способствовать людей прийти к Богу. Для меня это была самая главная нужда. 50% ресурсов наши доходы шло на это. И когда мы уже, допустим, люди приходили в нашу церковь, когда нас было 1000, и даже 2000 человек, у нас стоит там Yamaha, самоигралка, или как называется это. Как-то ты нажимаешь на какую-то кнопку, говоришь, аллилуйя, аллилуйя. Потом, когда эта песня заканчивается, ты нажимаешь на другой, а потом гитара такой акустический, другой играл на гитаре. И мне все равно. И люди говорили, даже мои какие-то, пасторы здесь, друзья, они приходили и говорили, как у вас большая церковь такая, это позор, чтобы такая большая церковь имела такое скудное представление. До сих пор люди еще так говорят. Но для меня это не важно. Допустим, сейчас не потому что аппаратуры нет, а потому что я преследую другое. Я больше заинтересован, я говорю всегда представление, чтобы принести помазание, чем просто крутить дня какой-то показывать. Мне это не нужно до завтра. Мы не мирские организации. Мне нужно, чтобы Бог пришел. Вы понимаете, что я говорю? Но некоторые кому-то это не доходит до кого-то. Непонятно. Но у нас такая политика. Должна быть политика. И на политику должны идти. На приоритеты вашей политики должны идти финансы. Приоритеты вашей политики должны быть приоритеты, куда вы денете, куда вы тратите и растрачиваете больше финансы. Это понятно нам или нет? А если главное для вас это удобство пастора, так и тратите на него. Но зато он будет жить удобно, а потом через 1,5 года церковь опустеет. Поэтому человек, который жил удобно, получается, вчера, теперь вообще не за что кормиться. Придется ему на рынок пойти и торговать арбузами. Много наторгуешь. Так и есть.
Но если вы не хотите, чтобы ваша история была такая, такова, значит, вам надо уже вовремя сейчас вложить настолько много в том, чтобы церковь была прочная и большая, что даже если что-то случится, вы всегда знаете, что вы уже настолько вложили в людей, что у вас все равно будет большая церковь. Не то, что даже чтобы была большая церковь, но как вам сказать? Ну, то есть вы уже забили ваш успех настолько это самое, что это успех всегда невозможно, что, ну, оно уже есть все. Крепкий фундамент. Вы понимаете, что я говорю, да? А потом, конечно, вы должны быть гибкими. Со временем, допустим, это изменилось у нас. Со временем я начал, допустим, давать больше уже деньги, потому что у нас уже много людей. Для меня это первый приоритет. 2000 человек. Теперь мы можем давать больше бюджет на аппаратуру, на то, чтобы было уже красиво. Поэтому на третий год мы потратили $12 000 сразу на аппаратуру. Потому что теперь мы можем себе позволить. Потому что, ну, зелость уже есть. Ну, вы понимаете, что я говорю, да? А потом, допустим, ну, бюджет другой, допустим, мы начали на сегодняшний день, потому что наша церковь, видение нашей церкви, это миссионерская церковь. Теперь статья, то есть у нас есть статьи, у вас тоже должны быть статьи, но эти статьи должны быть разработаны по вашей политике, по вашим приоритетам, призванию и так далее. На сегодняшний день самая большая статья, которая больше всего денег получает, это статья, кроме аренды. Почему-то, как это очень ужасно, это ни в одной стране мира такого нет, кроме Советский Союз бывший, где больше денег идут на аренды, почти половину все сборы, а на жизни остается только половина. Конечно, в этом случае мы ничего не можем поделать, потому что, ну, что поделать, надо все равно за аренды, так что это не вне статьи, она всегда имеет приоритет. А кроме этого, учитывая все статьи, которые у нас есть, самые привилегированные, вы бы сказали, на сегодняшний день, уже не евангелизация. Потому что Бог уже так благословил нас, что евангелизация у нас получается автоматическая почти. То есть, даже уже нет такой статьи. Потому что, ну, автоматом сюда приезжают или приходят, каются постоянно тысячи. То есть благодать и помазание церкви и известность уже дошло до такого, что весь город говорит о нас, даже если мы не хотим, чтобы они говорили о нас. И я думаю, что это тоже из-за того, что мы вложили много в это когда-то, в начале. А на сегодняшний день приоритетная статья, такая привилегированная статья, это миссионерская. Поэтому где-то до 15% сейчас, я только что увеличиваю, раньше было 12%, сейчас мы увеличиваем до 15%, потому что мы сейчас начинаем агрессивно начинать церкви по Украине и по зарубежам и так далее. Допустим, мы начинаем в этом году церковь в Майами. А там, чтобы начинать церковь в Америке, это же мы не живем, чтобы кто-то финансировал. То есть церковь начинается с нуля. То есть никакие пожертвования. Наоборот, мы должны поддерживать и где-то год или что-то. Это нужно снять дом. А чтобы жить в Америке, минимум, то, что даже безработный получают, это нужно хотя бы $1000 каждый месяц, только на жилье. На жизнь. А на жилье то же самое. То есть надо поддержать, надо финансировать с Украины. Alright? В следующем году мы начнем другую церковь в Нью-Йорке. А в Нью-Йорке, чтобы там жить, это нужно, может быть, 2000 или 3000 каждый месяц. Это значит, отсюда надо. А кроме этих масштабных, у нас же еще другие церкви, да? Допустим, даже за границей, но еще есть другие церкви. Но кроме за границей, вот в Германии начнем, да? В Австрии начнем церковь сейчас. Дай Бог, двери откроются. Вот в Москве уже начали. Все эти все добавляйте каждый месяц. Добавляйте, сколько эти тысячи уже набирается. Уже об Украине не будем говорить, или где мы начинаем церковь. Поэтому это становится наша цель. Почему? Для некоторых, допустим, церкви, пока это не актуально. Но на нашем уровне это уже актуально.
Поэтому, когда я говорю, что у нас нет денег, как церковь, не потому что мы бедные, а потому что то, что должно идти на статьи, приоритеты по политике, я не имею права его растащивать на себе машину купить или на дом себе купить или построить. Или... Один пастор с Украины здесь, или с Киева, ну, пастор, можно даже сказать какой. Короче, был у меня дома. Когда он вошел в мой дом, он был в шоке. Он говорит, слушай, я не могу поверить. Я говорю, почему? Он говорит, что ну, у тебя такое имидж, такое имя в стране, что я не могу в жизни вообще думать, что ты живешь в таком доме, в такой квартире. Я говорю, почему? Для нас это пока нормально. Я еще не такой крутой, что бежит больше. Он в шоке был. Он говорит, что ну, слухи так ходят, как будто ты вообще уже... Да? А я говорю, я еще не совсем еще. Да, я живу на 20-м этаже, последнем этаже там. И у нас иногда лифт не работает. Это то, что моя жена вообще выводит себя. Особенно когда беременная. Да, но что поделаешь? У нас пока мы не можем себе это позволить. И даже у нас в церкви очень многие люди сейчас говорят, пастор, вам нужен дом. Нельзя такое. Хорошо, молитесь Богу, пускай Бог благословит. Потому что я себя не представляю, что пока еще есть народу, который нужно спасать, я пойду, возьму деньги из церкви, чтобы себе лучшую жизнь. Ну, представь, да? Какую совесть надо иметь, чтобы такое делать? Я думаю, надо быть бессовестным. Поэтому, если Бог его это не сделает, пускай будем терпеть. Потому что приоритеты, политика определяет все. Ведение от Бога. Какое ведение у тебя? Какое Божье призвание? Поэтому я, допустим, говорю, у нас нет денег, чтобы, допустим, за телевидение платить. Я постоянно зову, кто хочет платить за телевидение, придите. И люди берут $10 приносят. Не потому что у меня нет $10, ну слушай, да? Потому что в то время мы тратим на евангелизацию или на начинание других церквей, мы тратим, может быть, до $100,000 в году. В это время я ищу $10 или 3,000, чтобы платить за телевидение. А потому что политика. Это не приоритет. То есть у вас должны быть статьи свои, у вас должны быть организованы, у вас должны быть фонды, у вас должны быть порядок. И вы должны дать эту политику вашему бухгалтеру. Он должен быть грамотный в этом направлении. Так, чтобы вы даже сказали им, вот, такая политика, даже если я, пастор, потребую что-то, скажите, чтобы вы знали, что пастор даже сам не имеет права. Только если духовный совет или административный совет примет решение, если мы вынесем на обсуждение, что вот такая нужна, и мы примем решение, что да, давайте изменим эту политику или поставим приоритетом такие и так далее. Аминь. Но могу еще больше сказать о финансах, но давайте посвидетельствуем. Вы были бухгалтером когда-то в церкви, а наш пастор Люда. Вы можете пару слов сказать о вообще бухгалтерии и как можно делать, упорядочить финансовую политику или финансовую жизнь церкви или бизнеса людей. С учетом того, что вы унесли, когда вы работали там. Очень важно даже те проценты, которые мы будем откладывать на статьи, если мы уже их определим, не расходовать все сразу. Минимум 50% отчислений у вас должно идти в расход, но не больше. Иначе вы ничего не сэкономите. Вы понимаете? И очень важно не брать с одной статьи на другую. Если у вас не будет хватать, то лучше взять те финансы, которые есть у вас на эту статью,
И у нас, знаете, есть очень хорошее семя веры, мы называем. Можно посеять и обратиться к Господу. Бог всегда помогает. Можно также обратиться в церковь с нуждой, что мы нуждаемся в том или в этом приобретении. И только в редком, очень редком крайнем случае мы можем, допустим, у нас всегда есть такой фонд резервный, как мы его называем, вот, который мы не трогаем на протяжении очень длительного времени, минимум 3 месяца. Мы этот фонд берем из общей суммы прихода минимум 5%. Общая сумма прихода ваша за месяц. Вот. То есть вы здесь смотрите сами, может быть меньше, то есть от той суммы, которая у вас приходит, но не больше 5%. 2, 3, 5%. И этот фонд у вас накапливается на протяжении 3 месяцев, это минимум. И если он вам не нужен, вы его можете накапливать и дальше. И тогда, когда у вас не будет хватать каких-то денег на определенную вещь, какую-то хотите приобрести для церкви, даже ту же самую аппаратуру, то вы тогда сможете взять с резервного фонда. Но не все. Хотя можно, пастор уже говорил у нас, что мы можем на аппаратуру иметь свою статью для приобретения аппаратуры. Это будет мудро. Понимаете? И можно даже эту статью, которую мы будем собирать на прославление, как мы его назовем, разделить на несколько частей, чтобы мы имели возможность из этих денег кого-то даже благословить. Из тех людей, помните, пастор, мы должны поощрять наших служителей. Мы должны оказывать им честь, кто достоин этого. Поэтому даже можно будет взять какой-то определенный процент, это уже вы сами выясните себе. То есть будет исходить из того, с чем, какой суммой вы будете располагать на этот момент. Понимаете? Вот. Что еще хочу вам сказать? Десятина и пожертвование мы всегда берем все вместе, мы не делим. Я знаю, что во многих церквях, я знаю, но я просто знаю, пастор, из практики я проверяю, они десятину отдельно берут, а пожертвование отдельно. Вот. Но лучше все это брать вместе. Тогда у вас будет большая сумма для ваших начислений. И тогда вы сможете более свободно апеллировать вашими деньгами. Точно так же каждая церковь, мы вот тоже, наша церковь, мы даем десятину от церкви нашему духовному отцу, нашему апостолу, который есть у нас, апостол Тов. Это обязательно. Вот. И поэтому я в его церковь, да, не лично апостолу, вот, мы передаем туда. Вот. И но если, понимаете как, это ваше личное желание. Вы можете сами определиться. Если, потому что у нас есть такие, я знаю, пастыря, которые приносят десятины своему духовному наставнику. Это нормально. Если Бог вам сказал, пожалуйста, делитесь. Не думайте, что это будет какое-то преступление. Потому что Библия учит нас, наставляющий делись добром с наставляющим. Аминь. И это будет нормально. Вот. Но в десятине, пожалуйста, будьте очень честными, будьте обязательными. Да, это 28 стих, числа 18 главы говорит. «Так и вы будете возносить возношение Господу из всех десятин ваших, которые будете брать от сынов Израилевых, и будете давать из них возношение Господне Аарону, священнику». Аминь. Это очень важно. Десятина из десятин, да. Вот. Поэтому что еще? Что еще я хотела сказать? Да, людей... Также у нас... Хорошо, я назову вам статьи, которые у нас есть. Вы можете записать. Значит, аренду обязательно. Это у вас... Не знаю, как у вас, но у нас 65% идет всех денег. Даже больше, чем пастор сказал, на аренду. Вот. Поэтому, если у нас не будет оплачена аренда, мы не сможем собираться. Поэтому аренда – приоритет номер 1, запомните. Вот, должно быть в вашей жизни. Вот, какие у нас есть статьи? У нас есть прославление, у нас есть строительство, потому что мы все-таки хотим построить свое здание, и это нормально, когда мы будем иметь свое здание. Вот. У нас есть миссионерский фонд, у нас евангелизация, сейчас мало мы туда отчисляем, 0,1%, раньше было больше. Вот. Так, значит, у нас есть фонд накоплений, благословений.
так называемый. И мы туда, это для чего мы это делаем, фонд накопления и благословения? Мы оттуда не берем денег. Потому что сейчас благодать у нас на Украине. Мы можем так свободно встречаться, мы можем прославлять Слово Бога, проповедовать Слово Божье. Но мы должны быть готовы ко всему. Аминь. И когда придут времена испытаний, откуда мы будем брать деньги, чтобы нам поддерживать наших служителей? Этот фонд накопления благословения, он у нас лежит как НЗ. Мы оттуда не берем деньги. Вот. Или, вот. Или если вы хотите взять дополнительных работников, тогда вы сможете использовать этот фонд. Но мы пока им не пользуемся. Вот. Потом у нас есть еще, сейчас дай Бог память. Так, резервный фонд я вам сказала, обязательно у вас должен быть. Вот. Ну, командировку мы не планируем, командировка по факту, хотя у вас эта статья расхода тоже должна быть. Вот. Командировка идет по факту. Вот. На миссионерство, пастор говорил уже, у вас должен тоже быть, если у вас видение церкви миссионерское, если у вашей церкви другое видение, значит, вы уже смотрите. Вот. На хознужды, вот. Детское служение у нас есть, молодежное служение. Но у нас детское служение, оно очень большой имеет объем работы. Там и беспризорное служение, и дети-отказники, и дети, дом у нас семейного типа есть такой. И милосердие у нас тоже есть статья, можете записать себе милосердие. Вот. Процентное соотношение в каждом случае вы можете выбрать самостоятельно. Вот, то есть по направлению, чем ваша церковь занимается, и важности вашего занятия. Если вы занимаетесь детьми, значит, у вас уже будет приоритет детям. Аминь. Если вы занимаетесь милосердием, значит, ваш приоритет номер один будет милосердие. Вы меня понимаете? Вот. То есть вы же здесь смотрите в том направлении важности, приоритета номер один, это в том, чем занимается ваша церковь. Какое видение Бог показал именно для вас. Аминь. Может быть, у вас еще какие-то есть движения, другие направления. Пожалуйста, открывайте эти статьи, откладывайте процентное соотношение этих денег, и вы будете тогда уже иметь возможность использовать их. Но еще раз прошу, даже если вы отложили процентное соотношение, то не используйте сразу все то, что вы положили на статью в этом месяце. Пусть у вас будет накопление. Аминь. Иначе у вас его не будет. Практически говорю, если у вас, допустим, пришло на статью милосердия $500 в месяц, то вы можете на эту статью потратить 250, не больше. Понимаете? Конечно, бывают случаи исключения, но лучше быть последовательными и твердыми в этом направлении. Аминь. Все, пастор. Спасибо. Так, это просто дает вам общие идеи о том, что мы имеем в виду, да? Пастор Люда была администратором, то есть бухгалтером до последних 2 лет, по-моему. 4 года уже не являетесь? О, уже не занимаетесь этим делом 4 года, поэтому уже не все сразу вспомнить, да. 1 Коринфянам 16 глава. 1-2 стих. При сборище для святых поступайте так, как я установил в церквях галатийских. Первый день недели каждый из вас пусть отлагает у себя и сберегает, сколько позволит ему состояние, чтобы не делать сборов, когда я приду. То есть он говорит, будьте организованными с финансами. Если вы это сделаете до того, как я приду, тогда вам не придется это делать. Когда до того, как я приду, тогда вам не придется это делать, когда я уже приду. То есть будьте организованными, чтобы когда нужда уже приходит, у вас будет чем исполнить эту нужду. Так, откройте также Галатам 6 глава. 7 по 8 стихи.
7 по 8. Не обманывайтесь, ибо Бог поругаем не бывает. Что сеет человек, то и пожнет. Сеющий плоть свою, от плоти пожнет тленное, а сеющий в дух от духа пожнет жизнь вечную. Я думаю, что каждая церковь должна сеять финансы. И каждая фирма тоже должна сеять. Мы сеем финансы другим церквям, другим служениям. Особенно тех людей, которые не имеют отношения к нам. Потому что легче всего сеять свои душевные церкви или свои церкви. Это почти не сеять, это только расходы считается. А я имею в виду сам себе, да. А я имею в виду, что надо иногда сеять. Поэтому, допустим, есть некоторые церкви, которые у нас числятся, получают некоторые пастыря у нас зарплаты, которые они не под нами. Они не под нашим духовным покровительством, они не есть наши душевные церкви. А наши душевные церкви, по сути дела, не получают ничего от нас. Только если они начинают с нуля церковь, тогда мы можем помогать им, чтобы начать вначале. Потому что я считаю, что самое главное, что я могу дать моим детям, это не деньги, а это мудрость, знание о том, вообще как приобрести эти деньги, как состояться в служении, тогда все остальное прилагается. Но я еще сею для людей, которые, я всегда это учу в нашей церкви, сеять не только тем, которые нуждаются, но научиться сеять тех, которые ты видишь что-то, чего у тебя не хватает. Это лучшая почва вообще. Когда ты сеешь, чтобы получить то, что у него есть, а у меня еще нет. Ты видишь у кого-то мудрость. И ты сеешь, ты высвобождаешь это семя в его жизни, в жизни мудрости, у которой у него есть почва мудрости, чтобы потом пожнать эту мудрость. Ты сеешь материальное, чтобы пожнать то помазание, которое у этой церкви есть, или у этого пастора есть. Ты сеешь материальное, чтобы пожнать духовное. То это принцип Бога. Написано, что если вам кто-то, вы хотите духовное, неужели это вам тягот на посеять физическое? То есть это закономерность такая, чтобы сеять, чтобы получить духовное, чтобы сеять материальное. Поэтому наша церковь, я даже не хочу вам сказать, сколько примерно мы сеем церковь, которую мы считаем, или служителя, которые мы считаем нашим покровительством. То есть мы сеем у них больше денег, чем иногда у нас вообще есть в кассе. Год мы сеем до $100 000 с Украины. В жизни других служителей, от кого мы получаем. В основном жизнь нашего апостола. А кто-то подумает, это же американец, у них в Америке там хватает. Чего Украина должна давать $100 000 каждый месяц, а мы каждый год в Америку какую-то, где у них миллионы. А потому что мы не эгоисты. Если мы будем эгоистичными, думать о своей нужде, это самое, никогда вообще ничего никак не давать. Но Библия говорит, блажение давать, нежели получить. И если ты сеешь в хорошую почву, ты пожнешь тоже с этой почвы. Хотя в нашей церкви, наши душевные церкви не обязаны сеять. То есть мы даже не говорим, это даже не оговаривается у нас пункт. У нас даже такого пункта нет. Десятину или что-то такое давать пастору или церкви. Не. Потому что мы видим себя как папа, как мама, как источник благословения. Не источник сбора от людей. Потому что сколько я приезжаю, допустим, в Америку проповедовать, или в Голландии, или куда-то, и я постоянно говорю людям, не надо мне пожертвовать. Если вы можете, платите за билет. Если вы не можете, я сам плачу за билет. Потому что сколько вы можете мне, какая самая большая богатая церковь, где я могу проповедовать, вы не сможете мне дать все равно то, что я даю. Я даю, наша церковь дает до $100 000. Найди мне церковь одну, которая мне будет давать $100 000. Поэтому я не прихожу проповедовать у вас за деньги ваши. Вы мне ничего все равно не дадите сравненно, даже с половиной то, что я даю другим. Alright? Поэтому мы видим себя как источник благословения в основном. Поэтому мы платим за свои билеты, если надо, и мы проповедуем, не просим пожертвования у людей. Потому что мы верим в Слово Божьему, что блажение давать, нежели получать.
И оно работает. Мы не в нужде никаких. Мы не все можем. Допустим, мы не можем себе позволить купить это здание пока. Потому что надо миллион для этого. У нас нету $1 000 000. Но мы растем. Однажды будет. Но всему свое время. Но мы продолжаем сеять, чтобы когда время и момент нашей нужды придет, чтобы Бог нас не подвел, и Он не подведет. Аминь. Вот. Но вы должны организовывать свои финансы. Можно не сеять, если вы не верите принципу этому, но организуйте для себя, в своей церкви, в своем предприятии, систему, порядок финансов, бюджеты и политику. Это поможет вам. Значит, мы говорили вчера и сегодня о администрировании в церкви или в служении. Мы говорили о важности и как организовывать и администрировать, организовывать себя, свою личную жизнь, своих людей, окружающих вас, и как организовать свои финансы. На этом я здесь сегодня закончу. Давайте встанем, будем молиться. Хорошо, давайте присядьте минутку до того, как мы соберем. Мы сегодня услышали... Не, обозленное. Наше общество обозленное. Кто в курсе об этом? Только попробуйте нажимать на кого-то ногу или просто от кого-то толкать рукой, плечо. Пастор София, послушайте это внимательно. Это то, что вам надо донести до людей. Обозленное общество, это страшно. Обозленное, это то, что вы должны говорить в камеру. Обозленное общество, это страшно. Обозленное общество, это лишение радости, это лишение веселья. Обозленное общество, это общество депрессии. Обозленное общество, это общество мести. Где люди хотят отомстить, мстят одно другому. И они ненавидят друг друга. Обозленное общество, это смерти. Это попытки убить друг друга. Это попытки делать зло кому-то. Это попытки искать способы, как не брать реванш у других людей. Обозленное общество – это самая большая беда, что у нас есть. Мы обозлены на нашего президента, мы обозлены на правительство, мы обозлены на депутатов, мы обозлены на наших руководителей. Обозлены люди на природе, на прокате выходят. Обозлены на друг другу. Люди, мы не смотрим друг друга, мы не видим друг друга. Едьте за рубежом, едьте в Америку, едьте в Западную Европу. Не знакомите тебя людей на улице. Только ваши глаза попадаются на друг другу, улыбнутся тебе. Радостные, передают жизнь, улыбка – это жизнь, радость – это самое. А тут мы, наоборот, если кто-то случайно попадает в твои глаза, это стена, мы видим, это марка, это маску мы видим. Это беда нашего общества, и эта передача рассчитана на то, чтобы нанести удар этому самому злому, но явлению нашего общества, непрощению, злости и мести, и ненависти друг к другу. И мы говорим, даже сам Бог говорит, пока мы не простим других, Он нас не прощает долги наши. Поэтому то есть это смысле, это передача «Прости и помилуй». И сегодня у нас герой сегодня. Сегодняшний герой. Сначала один герой, который очень попросил прощения, сидит. Допустим, вот вам герои здесь. Они были обозлены на друг друга, муж и жена, развелись даже, а потом заново женились. То есть сначала кто очень попросил прощения, муж, конечно. Муж сидит, вы делаете это, разыгрываете, как будто это первый раз вы хотите просить прощения на это самое. И скажет, почему такой мысль пришел к тебе? Муж, допустим, приходит, он рассказывает историю. Вот ты сидишь, как эта девушка. Приходит, сидит, как главный герой. Мы говорим, почему вы решили попросить прощения у вашей жены? И она скажет, да, я пришел к Богу. Он скажет, я пришел к Богу, я осознал, как я ее причинил боль, как я менял, или как я огорчал, как я не был мужем, как я не это самое, я обижал ее, я только надеюсь, что она простит меня. Я хочу обратиться к ней. И потом мы обращаемся в залу. Как вы считаете, стоит ли простить? Должна быть интрига. И зал, кто-то должен сказать, я считаю, что такому не заслуживает.
не надо все поступать как христиане, простите в один голос, и тогда не будет интриги. Кто-то должен сказать, я думал, что не надо простить. Вы понимаете, как журналистика, поэтому у меня красный диплом. И надо и ваших студентов обучать, чтобы кто-то сказал, что не такой камни бросать надо. Какой, что за мужчина, который бьет женщину? Это самое, да, какой женщину? Вообще, молодец, еще, надо пойти туда. Еще кто-то из мужиков должен говорить, не только просить прощения, что ты за мужчина, чтобы уезжаться перед женой? Ты что? Ты же мужик, как это просить прощения? Тебе надо дать такому человеку тоже слово. А это должно быть лицо кавказской национальности, который скажет, как это ты такой, что же за мужик, чтобы просил прощения у женщины. Вообще, я тебе вообще советую, никакое прощение не проси. А потом мы найдем какую-то женщину, которая скажет, ну почему бы не, надо, чтобы простил. Молодец, молодой человек, как раз вы правильно поступаете. Вы видите, как нужно делать? Потому что все эти ваши режиссеры, вы только бросаете деньги на них, а вам надо смотреть на меня и делать как... И делать, как я сейчас говорю. А потом она приходит, ну, вы потом после того, как они уже все интриги это, разыграли, а потом мы говорим, ну давайте пригласим жену. И она приходит, а брат, они должны сидеть напротив друг друга. С другой, как бы, с другой стороны или другой студии, как бы получится. А потом мы идем к ней. Это уже ее сторона. Может быть, когда его не было, может быть, другой студии или другой части. Да, или что-то поставить между ними. И говорит, как ты считаешь? Мы слышали, что это муж твой, бывший. Но не совсем корректно себе. Не надо сказать негодяй, а то вы ведущий, вы же примиритель. Поэтому надо говорить, не так хорошо себя вел. Какая была ваша жизнь? И она специально рассказывает, хотя они уже примирили в церкви, она специально рассказывает, что он какой он был, на самом деле, пускай скажет. Я надеялась выйти замуж, да? Думала, что такой будет у меня муж, а вот он таким оказался. И я вообще уже думал, никогда к нему не возвращусь. И так далее. Я не знаю, если он меня пригласил сегодня, и очень просил прощения, может быть, если так скажете. Я не знаю, почему вообще, не надо сказать, я не знаю вообще, почему он меня сегодня приглашает. Посмотрим, что он еще фокус какой, он еще и пока... Какой еще фокус сегодня выдаст? Она что-то подобное говорит. А потом вы задаете какие-то вопросы. Но вы бы хотели с ним встретиться? Она говорит, вообще-то я не знаю особо, может быть, даже не, но раз вы, ваша передача пригласили, я уважаю вас, и я решила прийти, просто посмотреть, посмотрим, что он скажет. Хорошо, я пойду на встречу. Хорошо, пойду на встречу. И когда они уже сидели, и она рассказывает это перед людьми, и вы потом, перед тем, как вы опять будете к нему, вы задаете опять у студии вопрос. Пускай, да, чтобы была интрига. Вы опять идете в студию. Но в студии, что вы думаете о Светлане? Может быть, вы хотите вопрос задавать Светлане? Или вы хотите советовать ей, как ей себя вести? И студии говорят, какие-то вот, даю ей, не прощай, или прощай, принимай, не принимай. Да, они все это советуют разные. А потом мы приходим и говорим, пускай он теперь сам, что ж, ты пригласи свою жену бывшую в студию. Теперь скажи, что ты хочешь ей сказать. И он начинает говорить, что, дорогая, может быть, станет на колени, может быть, нет, я не знаю, как сделать. Но, как душа поведет. И скажет, я прошу тебя прощения. Ты знаешь, я, что-то такое был, негодяем на самом деле. Но ты знаешь, я пришел к Богу. И Бог мне научил. Я понял, если я не буду прощать,
И я тебя просто прошу, прости меня, как написано в Библии. А потом вы говорите, и она тоже говорит, я тоже пришла к Богу. И может быть, ну, я бы тебя не простил никогда или что-то, но благодаря тому, что я тоже верующий, я снова верю в Слово Божьему, или потому что люди здесь публично te просят прощения, или что-нибудь она скажет. Что я поэтому прошу, и вы приминайте, пускай идут, целуются, а потом вы... А потом... А потом вы, как главный герой, идите. Итак, дорогие телезрители, уже на камеру говорите, посмотрите, как вы начали, так и закончите. Это зло в нашем обществе должно быть разрушено, и мы должны прощать друг друга. Вот те, которые разбили самолеты, должны прощать летчиков и правительства. Если мы это не сделаем, Бог говорит, что Он даже нам тоже не простит. И так далее. Может быть, вы, ваши тещи на вас, это самое, ваши свекров, может быть, ваши взят, может быть, вас изнасиловали женщины, может быть, вас это самое делали, ваш кинули муж или что-то такое. Мы давайте будем просто, это никто сам не может найти силу прощать. Вот так, вот. Пока Бог не изменит и не прикоснулся. Поэтому попросите у Бога прямо там, где вы находитесь. И давайте будем молиться, чтобы Господь вас простил или помог вам простить это самое. Просите благодать и звоните нам. Если кто хочет такие истории рассказать или попросить прощения у своих самых, мы достанем ваших обидчиков или кого вы обижали, и мы привезем, пригласим, постараемся, чтобы было, чтобы действительно вы могли просить публично прощения у ваших, и чтобы мир, и радость, и любовь, и дружба, и гармония, и согласие царила в нашем обществе. До следующей встречи. Не вам, а я телезрителям говорю. Вот, если люди, которые имеют подобные истории, вот, очень хорошо, вот вам один герой, да, другой. Поднимите руки, все, у кого такие истории. 2, 3. У тебя с Вашикой и папа. Класс! Это с Машикой и папой. Это вообще класс. И ты очень простить их. Это здорово. Пригласи маму, и папу, и Машику, и дочку. Вы знаете, какой травма у нее была? Она рассказывала об этой травме. Вы сопереживаете вместе. А потом, слушай, кто еще, какой еще истории подобные? У вас какой истории? А вы мне говорите, у вас нету кандидатов. А у вас какая история? Я на той неделе попросила прощения у своей свекрови. Класс. Вот жена из свекрови. Невестка из свекрови. А у вас какая? Кричите там, громче. А? Он говорит или нет? А? Человек убил отца вашего. Вот героизм. Вот наш герой появился. Кто-то убил отца его. И мы найдем этого человека, и он простит ему. Класс! Кто еще там? Идите все, запишите с пастором Софию. Ишван, какая у тебя история? Ну, за меня молился мой друг, которого я оставил без квартиры, который был моим, то есть был лучшим другом, но после того, как он остался без денег, без жилья, с моей... То есть он кинул его друга, тот остался без квартиры. Теперь он хочет просить у того прощения. Здорово. Где еще герой наш? Балдеско. Не, надо же кого-то из Германии, представителей Германии, немца найти, чтобы просить прощения у целого Германии. Но сначала давайте у живых людей, нас и потом будут. А какая у вас тема? 10 лет назад в колонии. Мы встретились с одним человеком и играли, под интерес, игра под интерес. Да. Мы хотели воспользоваться друг другом. Да. Было проиграно $2000. $. Да. Да. Это принесло в жизнь огромные, обстоятельства такие неправильные. Ты проиграл. Да, я проиграл. Спустя 10 лет я встретил его здесь на конференции. О. Вот он, да? Соберите их прямо сейчас. А вот ваши тюремщики, герои, которые прощают друг друга. Где еще наши герои? Вот сразу, сколько у вас кандидатов сразу? Короче, все, у кого такие истории, где ваша Светлана? Да,
Светлана, иди сюда. Возьми, сядь за столом и после молитвы сейчас все идите, записывайте, напиши содержание, какой суд, сценарий, и как их найти, и как достать потом их героев. Спасибо. Ну что бы мы делали без пастыря? Вот, послушайте, эта передача должна быть повтором. Да. То есть оно делается, мы перевернем Украину полностью с таким передачей. Вы понимаете, да? Мы можем перевернуть всю страну, потому что это пойдет после этого самое. Если это сделать живо, вот так. Интригующе, вот так. А если куда там сидеть и рассказывать сказки, это ерунда все. А надо построить, как будто они это самое первый раз видятся. И надо построить, как, а вы хотите мне муж и жену, это самое, который ребенка потерял. Вообще это 10-й случай. Когда вот такие случаи. Надо записать их, а потом через какие-то месяц-два пускать. А вот надо вам, чтобы эта передача завоевала авторитет с самого начала. Первые 10 передач, это, вы знаете, что такое телевидение? Неинтересно первый раз, вообще никто не будет включать. А первый раз, второй раз, третий раз, первые 10 передач должны быть такие ударные, что вся страна уже на уши. Тогда будет прощать, что такая уже не такая сильная, а может следующая будет интересно. Ну, вот такое. Давайте все станем. Организация, порядок в семье, а мы в личной жизни, в служении и в это самое, в финансах. Господь, помоги нам. Мы просим Тебя об этом. Дай нам это разумение, дух мудрости, работать и двигаться согласно Твоему духу. Будь прославлен, Господь, во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал Аминь. Теперь уже... Посольство Благословенного Царства Божьего для всех народов. Посольство Благословенного Царства Божьего для всех народов – это одна из самых больших полноевангельских христианских церквей не только в Украине, но и в Европе. За 8 лет существования церкви более 800 тысяч человек приняли Иисуса Христа своим Господом и Спасителем. Около 20 тысяч человек являются прихожанами церкви. Социальная работа Посольства Божьего не остается незамеченной представителями власти. Молиться. І будуть всі єдино, як Ти, Отче, в мені, і я в Тобі. В нашей церкви вы можете ближе познакомиться и научиться общаться с Господом, который прощает грехи, освобождает от зависимости, исцеляет болезни, дарит гармонию в семье и процветание в бизнесе. Только Бог может решить все проблемы и ответить на все ваши вопросы. Служение Посольства Божьего проходит по адресу: город Киев, проспект Тычины, 18, легкоатлетический манеж, четверг 18:30, воскресенье 10:00 и 14:00. Ответы на волнующие вас вопросы вы можете получить, позвонив на круглосуточную телефонную линию доверия 254 22 46 и 254 20 29. Консультации бесплатны. Мы рады принять вас в семью Посольства Божьего. Бог любит вас.